Как не прятать коммуникации, а сделать их частью интерьера? Смотрите, здесь оставили потолок как есть и сделали открытую проводку. Это не просто черные провода, это декоративная ретро-электрика. Она специально прокладывается по потолку, крепится на такие элементы и идет к розеткам и освещению. И за счет этого получается нестандартный редкий дизайн, который сразу цепляет. И важный момент. Это не дешевле, чем сделать стандартную электрику и натяжной потолок. Обычный кабель стоит около 60 рублей за метр. Этот кабель стоит более 200 рублей за метр. Но если вам надоели натяжные потолки, это решение идеально для вас.